деньги. Алло? Ага. Фаер, помоги, пожалуйста. Извини, Верта, мне нужно на склад, срочно. Я-то тебе вчера помогла. А я тебе позавчера. А я тебе на прошлой неделе 3 раза помогала. А я... Ну, помог кто-то кому-то. Чего считаться? Конечно, Шпуля, тебе-то мы помогаем больше всех. Неправда. Вон как Лизонька профессору Чудакову помогает. И без всяких разговоров. Вообще-то она в Чудакова влюблена. Вообще-то она на работе и за помощь профессору получает деньги. Деньги. А это мысль. Деньги все время переходят из рук в руки. Человек на работе делает что-то полезное, получает за это деньги. На них он может купить вещи или продукты, или заплатить за работу кому-то другому. Таксисту за поездку, парикмахеру за прическу, а мастеру за ремонт компьютера. В этом круговороте денег участвуют все люди. А вот фиксики деньгами не пользуются. Нам и без них хорошо. Теперь как у людей. Поработал на кого-то, получи денежку. Нужна помощь, заплати. И никаких споров. И несправедливых обвинений. А это Симке и Нолику. Все по-честному. Деньги. А что с ними делать? Как что? Платить за помощь. Что-то мне это все не нравится. И мне. Может, отдать им наши деньги, чтобы они не ссорились? Есть другой вариант. Эй, кому тут деньги нужны? Получайте! Теперь всем хватит! Вы где? Здесь мы. Это все вы виноваты. Ты тоже. Это все ваши деньги виноваты. Точно! Мы из-за них поссорились. И принтер не починили. Деньги – это просто бумага. Деньги печатают в строжайшем секрете, но кое-что нам все-таки известно. Бумагу для денег получают из хлопка и льна. Она прочнее древесины и не рвется так быстро, как простая бумага, даже если ее сгибать 1000 раз. Красят такую бумагу особыми красками. Они не стираются и не выцветают на солнце. А еще содержат секретные добавки, которые видно только при особом освещении. Так деньги защищают от подделок. Еще для этого используют водяные знаки, металлические нити и мелкий-мелкий текст. Его просто так и не разглядишь, если, конечно, вы не фиксик. Надеюсь, я ничего лишнего не сказал. Вот и все. Проверим. А что напечатаем? Слово из 6 букв. Начинается на «Д». Но не деньги, а намного лучше.
красивая. Ага, только грустная. Сейчас я ее распишу. По-моему, ей не смешно. Ой, замерзла, наверное. Да она есть хочет. А может, сделаем для нее кормушку? Ты знаешь, как она делается? Нет, но мы с тобой знаем, кто знает все. Зимой под снегом птичкам очень непросто отыскать себе еду. Поэтому люди приходят им на помощь и делают маленькие домики, куда насыпают корм. Эти домики так и называются – кормушки. Кормушки бывают деревянные, пластиковые, даже из простого пакета от молока или сока. Сделать такой домик своими руками очень просто. Но это только полдела. Главное, не забывать подсыпать туда вовремя корм. Ну что, начнем? Кормушка готова! А что мы в нее положим? Есть идея. Гриша, я птички немножко отсыплю. Тебе же не жалко? Разве Гриша жадина? Гриша жадина! Надо уметь делиться. Гриша жадина! От тебя не убудет. Убудет! Ого! Их теперь 2! Ешьте! Тут на всех хватит. Гришу жалко! Давай его сюда принесем. Устроим птичий ресторан. Ты зачем птичек прогнал? Мы кормушку для них делали. Улетай отсюда. Брысь! Ай! Тут голубь наших обижает. А ну, кыш, кыш! Теперь его не прогонишь. Это мы еще посмотрим. Ага, Так тебе и надо. Маленьких обижать нехорошо. А больших обижать хорошо, по-твоему? Голубь же тоже есть хочет. Хочет? И что? Что? Зимой красиво, но очень холодно. Животные готовятся к этому суровому времени по-разному. Некоторые птицы собираются в стаи и улетают в теплые края, можно сказать, на курорты. Белки, хомяки, бурундуки запасают орехи, грибы, шишки. Не у каждого человека найдутся такие богатые кладовые. А барсуки и медведи сами наедаются с осени впрок и ложатся спать на всю зиму в берлогах и норах. И рыбы тоже спят зимой, только на дне рек и озер. Лягушки, змеи, даже осы зарываются в землю. А вот у зайцев, лис и волков отрастает пышная шерсть, которая спасает их от морозов. Хотя с едой им приходится туго. Это твоя кормушка, а новая для маленьких. Эй, ты опять за свое? Так бы и сразу. А сюда уже, наверное, никто не вернется. вот они! Вернулись! Ну вот, все сыты и довольны. Тырыщ! Рюкзак. Все, уроки готовы. Пошли!
поиграть? Дим Димыч, разве так рюкзак собирают? Ну да, а что? Ты же теперь ничего там не найдешь. Найду. Да, ну вот найди линейку. Вот, А ластик? сейчас. Да где же? Не получается. Какая жалость. Да это рюкзак такой дурацкий. Рюкзак не виноват. Если аккуратно сложить, все само найдется. Это из помогатора все само в руки падает. Точно! Вот что мне нужно. Помогатор. Помогаторы бывают только у фиксиков. И у меня будет. Я сделаю. Ха, не сможешь. Сможет. Я ему помогу. Ну-ну. Рюкзак – это мешок с лямками для плеч. Его придумали для того, чтобы переносить тяжести на длинные расстояния и чтобы освободить руки. Рюкзак помогает держать осанку и не сутулиться, ведь вся нагрузка переходит на мышцы спины и позвоночник. А сколько важных вещей можно уместить в рюкзаке, особенно когда в нем полно карманов и когда все сложено аккуратно. Сначала рюкзаки были тяжелыми и неудобными. Их делали из дерева и кожи. Такие мешки носили древние охотники. Потом появились рюкзаки из брезента у путешественников и военных. А сейчас рюкзаки стали такие легкие, что по плечу даже детям. Испытания первого в мире человеческого помогатора начинаются! Я готов. Достать из рюкзака, то есть из помогатора, ластик. Есть. Опа. Ух ты! Достать ручку. Есть. Оп. По техническим причинам объявляется перерыв. Испытание первое. Знаю, начинайте. Достать ластик. Ну, допустим. Достать ручку. Ого, линейка. Класс. Испытание первого в мире А человеческого где нолик? придет позже. Испытание Проехали. Давай сразу к делу. Начинай. ластик, Это мы уже видели. ручка, А линейку? линейка, Барабанная дробь. О! Не может быть. Ну-ка, ну-ка. Все ясно. А достань-ка учебник. учебник. Ку-ку. А учебник слабо? Нет. Учебник это тяжело. Да, изобретатели. Ваше изобретение нужно доработать. И я знаю как. Как? Научиться складывать вещи в рюкзак. Аккуратно. Аккуратно, долго и скучно. А сейчас будет весело. С утра собрался в школу, рюкзак с собой бери, рюкзак с собой бери, рюкзак с собой бери. Там всякие приколы поместятся внутри. Поместится, поместится, поместится внутри. Без рюкзака в дороге просто пропадешь. А с рюкзаком наверняка ты далеко пойдешь. Идешь гулять по лесу, рюкзак с собой бери, рюкзак с собой бери, рюкзак с собой бери. Там гриб любого веса поместится внутри. Поместится, поместится, поместится внутри. Без рюкзака в дороге просто пропадешь. А с рюкзаком наверняка ты далеко пойдешь.
посудомоечная машина. Не догонишь, не догонишь. Все веселитесь. Никаких забот. Да у нас забот побольше ваших. Ха, оно и видно. Спорим? Мы ваши дела делаем, а вы наши. Кто не сделает, то выполняет желание. У нас посудомоечная машина не работает, а вы со своими глупостями. Погоди. Спорим. Поломку найдете? Легко. А где? Теперь вы взрослые. Вот и ищите. Только аккуратно. А вы, дети, в школу. И ведите себя хорошо. Знать бы еще про эту посудомойку что-нибудь. Главное в посудомоечной машине — это разбрызгиватель, похожий на пропеллер. Когда насос закачивает воду, она нагревается и смешивается с моющим средством. Под ее сильным напором пропеллер начинает крутиться с такой скоростью, что вода хлещет из отверстий и смывает с тарелок и чашек всю грязь. Да так аккуратно, что посуда остается не только чистой, но еще и целой. Это родительское собрание? Нет, это эксперимент. Сегодня я Симка. Я Нолик. Итак, кто готов сказать, что мы изучали вчера? Симка. Вчера? Ой. Забыла. Садись, 2. Угу. Думаю, поломка в управлении. А может, вода закончилась? Не спорь со старшими. Все в порядке. Тут тоже. Нечестно. Никто не узнает. Зато посуда чистая, а мы победители. А у нас все готово. А почему индикаторы не горят? Наше дело чинить. А вы что сделали? А вы-то сами в школе были? Конечно. Я, то есть ты, 2 получила. Вот спасибо. А с Дим Димычем играли? Мы с людьми не общаемся. Дим Димыч наш друг. Так что или играете, или вы тоже проиграли. Тогда 2-й раунд. Первая посуда появилась примерно 7000 лет назад. Первобытные люди делали ее из камня или дерева. Удобной емкостью для пищи служили плетеные корзины, обмазанные изнутри глиной для прочности. Однажды одна из таких корзин попала в костер, и чудо! Дерево сгорело, а глина, наоборот, стала твердой, как камень. Так была изобретена глиняная или керамическая посуда, которой пользуются до сих пор. Потом появилась стеклянная, металлическая, чугунная посуда. Знатным людям подавали еду на серебряных или золотых блюдах. Да и сейчас посуда – это не только удобство, но еще украшение любого дома. Все, бесполезно. Пошли сдаваться. Симка, а почему эта кнопка кривая? Она залипла! Нолик, ты нашел поломку! Не зря я с ним мучился. Трищ! 1, Папус, 2, мы все починили! 3, Вы с Дим Димычем? 4, Думали, что мы сдадимся? Ха! 5. И кто теперь победил? Я иду искать. Предлагаю ничью. И всем по желанию. Хотим? Исправь мою 2.
вы доиграйте с Тим Тимычем. Запросто!